Опа. Отмычка. Отмычка можно. Ага. Вот без рукоятки. Здесь. Что-то здесь не так. Знаешь, что не так, как ты? Ты скоро вернешься, не переживай. И ты скажешь, все на месте. Ну, бьюти-блок, почему нельзя открыть? Капкан. Ну, вот здесь. Угу. Угу. Огонь. Луна. Звезда. Отсутствует точка. Даже не знаю, что мешает. Колбаса. Не хочу. Нифига не видно. А выбить нельзя? Кажется, я так могу увидеть. 9, 2, 1. Давай, не смотри. Погоди-ка. Сейчас скажет, кто отменил Что-то ящик? здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Кажется, пароль. Ну так попробую еще раз наступить. Это тупой капкан. 3, 4, 9. Капкан не надо. На всякий случай. Не хочется бежать туда. План готове. Три, 4, 9. Три, 4, 9. А чем кусачками можно порезать? Где? Я успел. Ух, сердце болит. У меня. После такого. Бэшка. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, это не так. Видишь. Кто открыл шкафчик? Ну это не я, отстань. Ну это не я. Это не я. Эх, голова болит. После этой ставки. Я же там дверь открыла. Если будут тупить, тогда я там открою дверь. Смазка. Без рукоятки не поднять. Угу. Тут только гаечный ключ был. Опа-на. Поднимись обратно. Мне осталось только один предмет, где нужен ключ. Только одна кнопка. Пока вырубаем. И на ключ. Ключ. И на ключ. Гениально. Ладно. Не надо. У меня все нормально, не переживай. Собачка, не надо, только успокойся. Какого черта ты лаешь? Замолчи.
Давай. И чё? Я сейчас открою, мне... Кажется, кое-что будет. Давай. Погоди-ка. Ну-ка, сейчас открывай Что-то аптечку. здесь не так. Ну, вроде все на месте. Я так пугаюсь, когда он уходит. Побыстрее. Почему ты намок? Ну, потому что ты мне намочил кровь. Кто съел мою колбасу? Ты. Позаимствовал. Ты что-то не заглянешь, да? Попробуй туда зайти. Только попробуй, я тебя прошу сразу же. Только попробуй. Нет. Что-то здесь не так. Можно без слов. Стоял здесь не просто так. Он стоял там просто так. Не запомни. Затимился. Вот так тимятся люди. Остановочка. Спасибо. Почти уже. Это последняя жизнь. Только не профунять, только не профунять, только не профунять. Ну а как туда зайти, скажите мне? Покройся. Попался! А что я сделал, мне вопрос? Что я сделал не так?